Привет, с вами Фью. Сегодня мы поиграем в Майнкрафт на сервере. Да, как вы можете заметить, у меня новый скин. И приветствую я вас в лобби сервера потому что мы сегодня будем... привет. Из-за того, что мы сегодня будем играть в режим, в котором темная карта. Вот. И приступим. Да, это... немного такой хоррор, что ли, режим. Суть такова: мы ходим вот по такому темному лесу, на нас наложен эффект замедления и слепоты. И мы, вот, как видите, появилось замедление. И нам надо найти листики, листочки, бумажки, вот. И в такой темноте. И в любой момент перед нами может заспавниться эндермен. Да. У нас также есть палка, которую можно превратить в факел. И все будет видно. Эффект слепоты убирается, но, увы, он не вечен. Я там что-то видел, какую-то паутину. Или это просто барьер так обозначен. Блин, как можете слышать, тут достаточно такая вроде хоррор. Блин. Не страшно. О. Вот, собственно. Назвался прямо передо мной. О, еще. Вот. Опа, что за лагерь? Там какая-то табличка. Да, ребят, я не очень сильно люблю хоррор, всякие игры. Но для вас я заснял это. Ага, тут все на английском. Табличка на английском. Потому я не знаю. Табличка. Сколько у меня уже? Не знаю. Так. Тут огонь. Нет, загореть это не могу. Я могу тут спрятаться. В палатках что-нибудь есть? В сундуках. Нет, их нельзя открыть. Кликаю. Никак нельзя открыть. Так. Блин, тут такие звуки страшные. Ё-моё. О. Нет, моя. Блин. Факел выключись. Еще трать энергию. Так, ну ладно, пойдем. Куда-нибудь. Угу. Пойдем туда. Ё-моё. Фух. Ё-моё. Зачем я на это подписался? Я буду смотреть просто в пол. Буду тут. Я буду такой ставить, кто-то будет из игроков приходить, я такой: ха, я огненный монстр. Ладно. Ё-моё, где, откуда? Блин, почему так темно?
Энергия факела закончилась. Почему? Его никак нельзя зарядить. Стоп. Где огонь? Эл. Я потерялся. Может, с помощью костра можно как-то его зарядить? Не знаю, не знаю. Возможно. А возможно... Ё-моё. Звуки, когда кто-то собирает бумажку, пугают очень. О, зарядился. Он сам заряжается, честно. Чел, помоги, пожалуйста, плиз. Эл, факел. Включись. Пойду к костру. Жалко, не заряжается, он сам заряжается, да? Где парень? Буду ждать, пока у меня заряжается факел. Так. Кстати, за сколько он заряжается? Вот. Вопрос. Все ясно, они накладывают эффект отравления. И некоторое время нет. Так, все, снова лучше не гореть. А то у меня весь экран в этом огне. О. Буду ходить на шифте. Блин. Можно оттуда факел забрать? Эй, чё? Ничего. Блин. Вот когда они прямо так спавнятся, этот звук, и я просто все. И причем они вообще прям рандомно спавнятся. Блин, это, по-моему, самый страшный режим, который я играл в Майнкрафт. Найдите кто-нибудь последнюю бумажку. Одна же осталась. Смотри, сердечко. ХП. О, блин, как это было страшно. Просто его глаза... Там еще один стоял. Что-то он не алё. Да, до этого я еще пробовал играть, и вот после того, как я слил и попытался возродиться, то у меня то же самое было. Надо было нажать главное меню. Наверное, нажимать надо. Ну ладно, тогда на этом все. Всем пока. Если тебе понравился видео, ставь лайкос, подписывайся. И на этом все. Всем удачи, всем пока.